Мика, чего она ждет? Она очнется. Как там твоя социальная практика? Ари опасна для себя и окружающих. Ей нужно лечение. Стоп! Думаешь, возня с лошадьми кого-то изменит? Она не Мика. Ну ты и бодишь, всю душу растряс. Ладно, в чем-то она как Мика. Где Ари? Ей задали корм? Думает, что я лошадь. А ты кто? Кузина Сэма. Добро пожаловать в Кальденбах. Мика не может очнуться, потому что Оственду плохо, а Оственд не ест из-за Мики? Надо найти замену Мики. Нашей Мики нет замены. Ужин? Кто ты? Я кузина Сэма. А вы кто? Дедушка Сэма. О, Лошади чувствуют энергию. Если ты можешь ее контролировать, научите меня. Оственд потерял много сил, потому и не ест. Но он ест. Он в опасности. Будь с ним. Помоги ему. Лишь в коне находит воин свое дополнение. Ты не такая, как она не такая, как ты, но вместе вы единое целое. Восточный ветер 4. Легенда о войне.